Я знакомый с юртовцами и с представителями, и с карагашами. Я знаю, что из карагашей вышло два великих да, нагайских деятеля. Это Абдурахман Умеров и Абдулхамид Мгм. Джанибеков. Причем Поэтому в этом плане... Абдельхамид Джанибеков, он был по матери юртовцем, и среди юртовцев тоже я назвал вот Наджиба Гасри, также был Басир Абдуллин, это первый нагайский драматург, он тоже юртовец. Также был Булат Салиев, это первый основатель историографической школы Узбекистана, первый историк Узбекистана, он тоже юртовец. То есть там целая плеяда, очень серьезные, я бы даже сказал, не только нагайского, общенагайского масштаба, но даже общее, скажем так, на уровне тюрков России или там, тюрков Российской империи, да, они были величинами в этой среде. Мгм. Какие сейчас главные проблемы у нагайского народа и какие задачи стоят? Ну, вообще, не то, что задачи стоят, вообще, какие ты определяешь для себя задачи и в целом, вот с кем ты общаешься, что ты Мгм. говоришь им? Ну, лично для меня, скажем так, задачами являются, конечно же, в первую очередь сохранение языка. Это раз. В рамках этого, может быть, не знаю, читал ты, не читал. Я на Фейсбуке, вот что касается национальной темы и истории, я в основном пишу на Фейсбуке, и я там писал об одной очень интересной теории. Это то, что скоро обучение или так унификация к одному языку всех, она прекратится, потому что, например, ну, человеку не нужно будет знать английский обязательно или русский обязательно, не нужно будет знать, он сможет знать только свой язык и при этом кататься по всему миру. Так, Я у тебя здесь что-то есть, Мгм. я здесь есть. По всему миру. И, то есть будут онлайн-переводчики, которые будут моментально все переводить. И для этого нужно, чтобы язык был широко представлен в сети, да. И в рамках именно вот этого вот, скажем так, внедрения нагайской речи и нагайского языка в сеть, а, мы в том числе вот этот проект «Наговедение», и также мы выпустили там видео экспериментальное Ахмета Ярлыкапова, про группу Хованше на нагайском языке и просто титровали их русским и увидели, что на просмотрах это не сказалось, это положительный пример, и мы будем продолжать это делать. Также проблемой является сохранение наследия. То есть наследие именно в виде передачи нагайского исполнения эпосов, также того, как исполнялись свадьбы, там, традиции и так далее. Вот это все чисто как... Мы знаем, что современные свадьбы мало чего имеют даже со свадьбами 70-х годов прошлого века, да? Вот это все нужно сохранять, и для этого мы тоже будем предпринимать, то есть у нас шаги для сохранения вот этого всего. Вот это две основные проблемы, и также задача является, скажем так, продолжение вот этого вот нагайского ренессанса, то есть продолжение собирания, если у русских это собирание земель русских, да, то у нагайцев это просветительская деятельность по тем частям своего народа, которые забыли о своем происхождении. Я не говорю сейчас о ногай казахов, я для себя такой задачи не ставлю. Я ставлю задачу вот юртовцы, вот те нагайцы в Оренбургской области, которые татарами были записаны. И также мы хотим наладить, скажем так, такую взаимосвязь с крымскими ногаями, да, крымскими татарами, чтобы они, идентифицируя себя крымскими татарами, были с нами, скажем так, в единых отношениях, вот как, по примеру, карачаевцев и балкарцев. То есть карачаевцы и балкарцы, у них разная идентичность, но при этом у них самосознание одного народа. Также и у нас с крымскими ногаями должно быть, с крымскими татарами. То есть они будут крымскими татарами, мы на это не претендуем. Но при этом мы должны понимать, и они должны понимать, что мы один народ, и что у нас общая история и общая, скажем так, много чего нас связывает, и мы должны вместе двигаться вперед, как вот карачаевцы и балкарцы делают, да, или как, например, австрийцы и немцы, да, они же один народ, то есть германские немцы и австрийские немцы, это просто они австрийцы, а те немцы. Вот на этих примерах. Также задачей является как раз-таки изучение и налаживание связей с нагайцами диаспор, зарубежных диаспор, но эта задача решается посредством как раз-таки вот интернета и, ну, разных частей народа.
мы дальше будем продолжать это развивать. Вот эти вот задачи я перед собой, ну, по крайней мере, я как вот историк, как исследователь, как активист, я вот эти вот задачи перед собой вижу. При этом плюс к этому повышение роли нагайцев в культурных связях, например, стран, как Турции, России и, там, и Евросоюза, потому что в Евросоюзе вот, в Румынии, в Болгарии и также диаспора очень много в Центральной Европе. То есть вот этих вот стать культурным мостом и стать, скажем так, полезными своим государством, вот эту задачу тоже мы видим перед собой. Вот. Какие основные проблемы? Ну, проблемы я обозначил. Сохранение языка, сохранение наследия. Вот это вот основные проблемы. Ну, например, вот сейчас такая тенденция есть, что многие нагайцы едут работать в северные регионы. Образуется новая идентичность, северные нагайцы такие. Вот. Северские, да, их называют. Северские, вот, да. И, ну, в этом плане я просто, знаешь, ну, вообще, в целом, не знаю, как ты говоришь, ну, в целом, я вот сколько смотрю вот историю других народов, так вот интересуюсь, я вижу, что как только экономически какая-то группа людей не связана между собой, не живет на одном, в общем, экономически как-то она не связана, в пределах одной страны, в пределах одного города, то тут же начинают образовываться другие уже общности, другие народы. В этом плане. Ну, у нас есть опыт взаимодействия вот с такими группами. У нас есть региональная национальная культурная автономия в Ямало-Ненецком автономном округе. И это положительные примеры, на самом деле. Как я говорил, именно повышение количества нагайцев, проживающих в городах, а это в основном переезды в города, они повышают число вот, пассионариев, да. И, например, у нас есть Аксакал вот из Нового Уренгоя, это Хайрбек Акай Алакаев. Это один из самых уважаемых вот среди вот пассионариев, да, вот людей. То есть он тоже вот такой же северский, скажем так. Также опыт вот тех нагайцев, которые из Турции переехали в Европу, это тоже такой же, те же процессы, то есть, происходили, и это тоже положительный пример в каком-то роде. Поэтому мы будем извлекать из этого пользу, но также есть вред, конечно, но вот с этим вредом мы будем бороться, да? Вот, как то, что дети нагайские, они обучаются в школах вот нового Уренгоя, и там нет нагайского языка и так далее, вот эти вот все моменты. Нам нужно будет продумывать обучение нагайскому языку в онлайне и так далее, и в рамках общественных организаций, да, вот с этим, это тоже вот касается проблемы потери языка. А то, что нагайцы переезжают туда, и они не считают это прям, то есть плюсы и минусы, если взвесить, то плюсов даже в каких-то моментах больше. Скажи, у тебя там что, батарейка, сколько еще ты можешь? Ну, давай до конца. В общем, смотри, сейчас два района есть. Есть район Ногайский в Дагестане, есть Ногайский район в Карачаево-Черкесии. Да. Скажи, пожалуйста, на какой сейчас из этих районов более, как это правильно, в общем, быстрее развивает ногайскую культуру, более сильно работает с языком, с развитием языка, и в целом какая сейчас общность ногайцев активнее? Я так скажу, политически активным является, скажем так, гражданское общество и так далее, развито больше в Ногайском районе Дагестана. В научном плане, из-за того, что есть Ногайский отдел в исследовательском институте в Карачаево-Черкесии, в научном плане немного впереди это Ногайский район в Карачаево-Черкесии. Но нельзя выделить какой-то из этих районов, у каждого есть свой плюс, у каждого есть свои преимущества, и у каждого есть своя специфика, потому что все-таки кубанские нагайцы и караногайцы, у которых вот как раз-таки вот эти вот два района находятся, они немного разные даже, скажем так, и исторически, и в современности это немного разные области. Это как раз-таки возвращаясь к реальному развитию. Например, бештауские и кубанские, они вот как раз-таки больше к Ногайскому району в Карачаево-Черкесии относятся. А ногайцы вот Дагестана, они к Ногайскому району Дагестана больше как бы тянутся. Ставропольские, вот мы, да, вот ачкулакские ногайцы, да, мы и туда, и сюда, потому что наши ученые, например, едут и журналисты едут в Карачаево-Черкесию, в Ногайский район развиваться.
больше там развиваются, а некоторые там, кто по торговле и так далее, больше связан как раз-таки с Ногайским районом Дагестана, потому что мы рядом живем. Вот, поэтому я не вижу, то есть мы должны пользу извлекать из обоих районов, и мы стараемся это делать. Я не вижу того, чтобы... Например, в Ногайском районе Дагестана есть национальный ансамбль национальных инструментов, да, ногайских, есть драматический театр. При этом драматический театр есть и в Ногайском районе Карачаево-Черкесии. В Ногайском районе Дагестана есть этнографический ансамбль Айланай, есть музей, да, вот филиал музея Таховоди. Также есть школа искусств имени Сираждина Батырова. Также, в Ногайском районе Карачаево-Черкесии там тоже есть музей, есть драматический театр, там есть множество ансамблей. То есть в обоих районах все это развивается, все это идет вперед, поэтому какой-то из этих районов выделить я не смогу. Понял. Скажи, пожалуйста, сегодня ногайский язык преподается в школах, ну, то есть Да. где он преподается факультативно, где он является обязательным языком? В Астраханской области, в Ставропольском крае преподается факультативно, в Дагестане и в Карачаево-Черкесии преподается обязательно, ну, внутри школьной программы. В каждом селе, да, именно? Да, в каждом ногайском селе преподается. И в Черкеске тоже, в городе преподается тоже. Понял. Так, вообще, какой процент количества ногайцев именно в России знает язык и не знает примерно? Можешь сказать процентом соотношения? Ну, я скажу так, как я ощущаю, потому что я таких исследований не вел. Я скажу, что 90% ногайцев знают свой язык. Ну, как минимум, потому что... Причем и читать, и писать, и понимают, да? Ну, хорошо? если мы будем говорить о литературном, чтобы писать, читать и так далее, потому что в советские годы это не преподавался язык. И кто захотел, например, тот же Ахмед Ярлыкапов, он самостоятельно изучал. Мой отец тоже самостоятельно изучал. Он умеет писать, они умеют писать на литературном, очень чисто пишут. Но, например, моя мать, она знает ногайский язык, но когда пишет, у нее там возникают ошибки. Да, потому что она не изучала в школе, и она не занималась самостоятельным изучением именно грамматики и так далее. Вот. Могу ли я сказать, что она не знает язык? Нет, она знает язык. Поэтому я сужу о знании языка, если человек разговаривает на нем, если человек может объясниться на нем, это знание языка. Для непросвещенного человека, незнакомого с ногайской культурой, какие бы ты порекомендовал почитать, возможно, какие-то художественные книги о ногайце, ну, именно связанные с ногайской культурой, или художественные фильмы, или, возможно, документальные фильмы? Документальные фильмы очень хорошие. Вот у Салавата Хамидуллина, это башкирский такой историк, у него есть документальные фильмы, я советую их посмотреть, это на БТВ, кажется, или БСТ назывался канал. Ну, в Ютубе все эти фильмы есть. Это очень хорошие, очень хорошие. Что еще? Есть, если из художественной литературы, ну, на русском, даже не знаю, что посоветуют, потому что я в основном читаю на ногайском. Ну, на ногайском, например, есть. Ну, на ногайском Суюна Капаева почитать, это обязательно. Его книги. Вот. Потом Басира Абдуллина тоже нужно почитать, чтобы... То есть Суюн Капаев, это, видите, это Кубань, та часть, да, Басир Абдуллин, это больше Хараногай и Астрахань. Почитать нужно Мусу Курмансиитова, это вот Ставропольский край, вот эти края. Вот эти, если трех авторов почитать, то это будет замечательно. Понял. Касательно истории ногайского народа, каких писателей можно прочитать? Вот Трипалов, да, наверное, известный? Да, Трипалов ведущий, но я бы не сказал, чтобы он... То есть он ведущий нагаевед, но все-таки я считаю, что если человек хочет ознакомиться с историей нагайцев, то лучше почитать таких авторов, как Рамазан Кирейтов, как Ашим Зикалиев. Конечно, он больше филолог, но он соавтор, например, такого издания, такой книги, как «Нагайцы», да, это в 80-х годах была издана, это прям прорыв. Вот эту книгу, если почитать, то общая картина о нагайцах сложится. Вот. Ахмета Ярлыкапова по истории нагайцев, то, что он пишет, например, исламство в Ногайской степи, также его видеоролики, это очень хороший материал. Ахмет Ярлыкапов – это человек величины, серьезный. Вот этих авторов Рамазан Хусейнович Кирейтов, Ахмет Ярлыкапов,
Ашим Секалиев. Потом, если по эпосам, тоже это Юмал Каракаев. Также в Казахстане работал Качикаев, не помню, к сожалению, имя, отчество, но тоже вот очень серьезный историк. Вот их посоветовал читать. Это серьезные такие глыбы о науке. Два последних вопроса осталось, в принципе. Скажи, пожалуйста, вот в массовом, я много раз общался вообще, ну, с казахами, там, или просто слышал разговоры о нагайцах, да, то есть в массовом сознании я просто хочу сказать, что в принципе люди, ну, казахи именно, они не желают, да, ничего плохого именно нагайцам, и в массовом сознании они, казахи, не видят больше народа, никакого народа в мире, который был бы более близким казахам, чем нагайцы. Это действительно так, даже соседние каракалпаки, которые тоже как бы считаются очень близким народным казахам, все равно в таком массовом сознании не считают, ну, не так как бы, ну, относятся именно как к нагайцам. Я сейчас скажу, в чем мой вопрос. То есть здесь даже дело не в том, что именно большинство людей, именно казахов, они даже особо не знают историю нагайца, да, то есть они даже особо не, они просто вот это даже не пропаганда, потому что пропаганды практически нету. Я серьезно говорю, потому что в книжных учебниках я не читал, например, такого, что там прям написано, что вот нагайцы это часть, когда такого нету. Как бы, я не видел, по крайней мере, те, которые я читал. Я считаю, что это именно передалось именно от предков, и именно с тех времен, и до сих пор как бы есть такое. А как относятся нагайцы к казахам именно в массовом сознании? Я так скажу, раньше у нас были надежды на Казахстан, были надежды на братский казахский народ, даже были письма Назарбаеву о том, чтобы он поспособствовал, как-то передал нашу просьбу и так далее, Ельцину о том, чтобы нам дали автономию и так далее. Но было в сознании нагайцев, что казахи нам близки, что они, скажем так, всегда будут рядом с нами. И вот это вот настроение, оно поддерживалось с начала 90-х по начало 2010-х годов. Но что я хочу сказать? В какой-то момент вот эта вот, скажем так, надежда, вот эта вот братская любовь со стороны нагайцев, она была использована, и я не соглашусь, что нет пропаганды, потому что все-таки она есть. Такие авторы, как Жақсылық Сабитов, ну, при всем уважении, я не говорю против них, как Жақсылық Сабитов, как Радик Темиргалиев, как другие авторы, там, более весомые или менее и так далее, они начали использовать вот этот фактор нагайский в своих работах и начали представлять нагайцев как этап казахской истории. С этого, наверное, пошло, и также вот свою роль, особенно в массовое сознание, вложил вот этот сериал «Казах хандығы», вот это, да, казахское ханство, я, может, неправильно произношу, где тоже было представлено, что большинство нагайцев переехало к казахам, а те, которые остались, они не очень-то и хорошие там и так далее. Это мы видим последствия этого всего в сообщениях, в комментариях и так далее. Что я хочу сказать? У нагайцев было такое, скажем так, стремление к братству, но то, что мы не один народ, сейчас понимает большинство нагайцев, нет иллюзий таких. И вот этот напор, скажем так, братства в комментариях, он рассматривается как агрессия. Вот. Я говорю, как народ воспринимает. Он рассматривается как агрессия, как навязывание нам чужого мнения. То есть у нас будет идти противодействие. То есть когда тебе пытаются что-то навязать, ты же не хочешь этого. Если тебе пытаются это впихнуть, ты будешь сопротивляться этому. Любое действие, оно порождает противодействие. И поэтому я прошу братьев-казахов, чтобы, возможно, они проявили сабр, или же, возможно, они как-то отвлеклись на что-то другое. Но зайдите под любое нагайское видео, под любой нагайский клип, под любую нагайскую песню в Ютубе и так далее. Зайдите в комментарии и просто посмотрите на эти комментарии глазами нагайцев. Встаньте на наше место. Мы небольшой народ, как вот ты сказал, 100 тысяч, да, нас человек. Вас 11 миллионов. Для нас вас слишком много, да. И вот эти вот комментарии, они будут рождать... Сколько ты говоришь, 11 миллионов? Ну, как-то мы так воспринимаем.
Казахов Нет, не 11 не 11, миллионов. ну, Казахов более 15 где-то так. хорошо, 15 миллионов. Тем более, тем более. И после просмотров вот этих, после прочтения вот этих вот авторов, которых я перечислил, и в учебной литературе вузовской есть это, что раньше вот те, которые назывались ногаями, они потом стали казахами и так далее, да, вот начали называться казахами и узбеками и так далее. Вот такие вещи, они все-таки есть. Вот это вот есть. Она и в учебной литературе, и в научно-популярных, там, в радиовыступлениях, и в Это у сериалах вас. это все передается. Нет, в Казахстане. В Казахстане. Я Да. честно говорю, Но нет, ты не я читал, замечал, но кстати, нет, я читал Радика Тимиргалиева, я читал то, что он действительно, он там пишет, то, что там, ну, да, то, и что я вот говорю, этот действительно, сериал тоже есть. Просто сериал действительно есть там вот все, это, да. все это, оно влияет на простой народ. Я лично понимаю, что простой народ, он не виноват в большой степени, да? Виновата вот эта вот, скажем так, какая-то сторона, которая решила вот это вот, скажем так, привить народу. Вот она виновата. Но мы от этого страдаем, и страдают наши отношения. То есть страдают от этого в первую очередь нагайцы, во вторую наши отношения. И нагайцы склонны это все рассматривать с какой стороны? Мы живем на Кавказе, мы живем в Дагестане, где есть земельный вопрос, о котором мы сегодня упоминали. Есть там Ставропольский край, есть Краснодарский край, есть там Карачаево-Черкесия, есть Дагестан, где везде есть какие-то земельные вопросы или какие-то амбиции и так далее. Да? В Краснодарском крае Ткачев там о нас что-то говорил. И когда казахи говорят, типа, вы должны вернуться в Казахстан, мы воспринимаем это как попытку нас выдворения с наших земель родных. И что это будет играть на руку тем силам, недоброжелательным к нам, да, которые хотят наши земли, которые вот, против которых мы там еле как отстояли наши земли в 2017 году. Вот так вот воспринимает народ. Я говорю о народе, о массовом сознании. Поэтому вы должны нас понять, вы должны понять, что вот эти вот заявления, я не говорю ты, я говорю казахский народ, в общем, которые вот стремятся комментировать и так далее, что вот эти вот заявления, они будут играть на руку, не на пользу нагайцам, да, и мы вот так будем это воспринимать. Как народ мы будем это воспринимать так. Назови трех, по твоему мнению, трех самых великих казахов, говорю, нагайцев. Трех самых великих нагайцев. Ну, в первую очередь, это, конечно, хан Ногай, да. Это тот человек, который дал нам свое имя, который принял ислам, который отделил свой улус от остальных земель, который сформировал особую общность внутри своих земель, из которой потом вышел наш народ. Второй человек такой великий – это Эдиге. Эмир Эдиге, потому что он реально, то есть его династия основала наше государство, но он пытался удержать Золотую Орду в целости. Последний человек, который это все пытался сделать, вот, и которому это удавалось. Это второй человек, Эдиге. Третьим человеком я назову Абдурахмана Умерова. Абдурахман Умеров – это Карагаш, кстати, астраханский, которого сегодня называют татарским просветителем кто-то. Вот. Но он себя считал ногаем, у него была твердая ногайская идентичность, и он был практически, скажем так, основоположником интеллектуальной школы ногайской, основоположником. Это вот в конце 19-го, начале 20 века. Все вот эти люди, как Абдульхамид Джанибеков, Басир Абдулин, как Булат Салиев, как Наджиб Гасри, они все практически вышли из его школы. Поэтому он великий человек. И он, кстати, очень хотел основать, он очень хотел какую-то автономию тоже для нагайцев на Северном Кавказе. Он именно видел автономию на Северном Кавказе. И поэтому я считаю, что он великий человек. Вот. Три человека, вот Ногай, Эдиге и Абдурахман Умеров. Все, мои вопросы закончились. Я надеюсь, что это видео выйдет, хорошо выйдет, в общем, все получится. И люди, которые не разбирались до этого в этой теме и которым нужна была эта информация, они получат эту информацию. И большое тебе спасибо. Как говорят ногайцы, саубол. Да, безде бек саубол нас давай, тадлар. У нас тоже говорят бек саубол нас, это как большой рахмет, короче. В принципе, все. Есть у тебя что-то еще добавить?
зрителям? Ну, что я хочу сказать. Нагайцы и казахи, они должны быть братьями. И не должны работать против друг друга. И не должны делать что-то, что будет неприятно кому-то из нас. Например, если вы видите, что нам что-то неприятно, то не делайте этого. Также и мы, если будем видеть, что мы делаем что-то неприятное для казахов, да, как народа, то мы тоже не должны будем этого делать. Если у нас будет кто-то, кто будет это делать, мы его остановим, не сомневайтесь в этом. Но также мы хотим от вас тоже этого вот того же самого. То есть мы должны быть братьями, я всегда к этому призываю. И давайте оставим все эти споры, давайте все это будем выводить на более высокий уровень, вот на тот уровень, на котором мы сегодня с тобой общаемся, и на еще более высокий, на научный, на общественный уровень, и будем взаимодействовать на благо, но не на рознь. Вот это мой призыв.